Серебряный ветер спустился с высокой вершины. Он нес с собой капли прохлады из снежной лавины. Внизу повстречался серебряный ветер с туманом. Раздую тебя, закручу, унесу урагана. Ты выпадешь утром росой на поля золотые, и влагой своей напоишь колоски налитые. Туман взволновался, клубился и спрашивал друга: прошу, укажи мне дорогу, что тянется к югу. Там речка прохладная ждет и грустит у порога. Одна одинешенька в тайной тоске недотрога. Серебряный ветер умел слышать боль и кручину. Он обнял туман, поспешил через лес и равнину. Принес и оставил клубиться над маленькой речкой. Серебряным светом сияет тумана колечко. А ветер мчался вдогонку за ласковой тучей, серебряный дождь рассыпая в ущельях покруче.